Ну что, милые мои, давайте посмотрим, что стучит вам. Ну, давайте смотрим, стучит вам. Стучит переживание. Молодой человек какой-то стучится. О, и второй. Двое стучат. Вот. Грючит вас что? Ну, что не знаете, кого выбрать, понимаете? Вот. Но грючит вас то, что у вас удача есть, да, но вы не знаете, как ее применить, скорее всего. Стучит, грючит. На порог ступает вам свидание любовное, и вы опять думаете, к кому идти. О, что творится, стучит, кричит, на порог ступает, двери открывает вам. Осторожность, какие-то, получается, ну, преграды какие-то, да, семейные у вас преграды, чтобы делать то, что вы хотели бы. Стучит, кричит, на порог ступает, двери открывает. Что было у вас? Работа, деньги вы получили, милые мои, да, и разочаровались, наверное, маловато вам дали. И что будет, милые мои? У вас какие-то большие деньги придут, да. Ого, расклад прям. Успех через деньги, которые вы ждете,